Если не хочешь по-хорошему, я удалю твой канал, а я Илья и твоих подписчиков. Нет! Я что, там я пропылесосила? Ну ладно. Ну ладно. Если не хочешь по-хорошему, я удалю твой канал, а я Илья и твоих подписчиков. Не будет у тебя больше своих любимых видео и своих любимых друзей. Нет! Хорошо, буду. Илюш, я не поняла, что ты на меня убиваешь? Мама, убирает. Мы же с тобой договорились. Удаляю все видео. У Илюши мой телефон. Отдай сюда.